Обзор зимней палатки компании «Рыболов» Вьюга-2. Это большая и просторная палатка для тех, кто любит комфорт и не хочет тратить много времени на установку. Вьюга-2 рассчитана на 2 человек. Вытащив палатку и отстегнув стягивающие ремни, разложите дуги. Вьюга-2 раскладывается по принципу зонта. Приподнимите верхнюю часть палатки, чтобы все дуги выпрямились. Расположите дуги палатки по ветру. Прижмите верхнюю часть механизма зонта к груди. Плавным движением потяните нижнюю часть механизма зонта на себя, расправив тем самым материал и дав дугам свободу. Соедините механизм зонта. Вставьте крючок палатки в специальное отверстие механизма, для того, чтобы исключить самоскладывание палатки. Палатка Вьюга-2 изготовлена из 190Т полиэстера с ПУ покрытием. Материал палатки не продувается. Двери палатки с двухсторонней молнией. Внутренняя и внешняя снегозащитные юбки обеспечивают защиту от поддувания снизу и освобождают внутренний периметр подлунки, в отличие от палаток с дном. Несущая конструкция Вьюги-2 из стеклопластиковых дуг диаметром 8,5 мм. Узлы соединения дуг и остальные механизмы изготовлены из ударопрочного и морозостойкого пластика. На каждой из дуг находятся дополнительные шнурки для крепления ко льду, которые обеспечивают отличную устойчивость палатки на сильном ветру. Над входом палатки располагается вентиляционный рукав. Не допускайте бесконтрольного использования открытого огня в палатке. Открывайте дверь палатки при его использовании. Палатка комплектуется 12 мощными буравчиками, которые отлично вкручиваются в лед и в утрамбованный снег. При сворачивании палатки расстегните дверь палатки, вытащите запорный крючок и разъедините механизмы зонта. Сложите дуги вместе. Расправьте материал палатки и скрутите вокруг дуг. Не переусердствуйте со скручиванием, чтобы не повредить дуги. Транспортировать палатку следует поверх других вещей по тем же причинам. После рыбалки желательно просушить палатку, чтобы увеличить срок службы материала. Еще больше о продукции «Рыболов» в следующих выпусках. Удачных покупок и ни хвоста, ни чешуи!